Уважаемые коллеги, давайте придерживаться рамок Конституции, которую мы должны с вами выполнять. И прежде всего я обратить внимание предыдущие выступающие, как бы он не относился к моему выступлению или предложению, я говорю, что вчера, вчера, в, рамках, в связи массовой информации по 112 каналу я лично слышал выступление и ответ начальника Генерального штаба Украины о том, что войск Российской Федерации на территории Украины нет. Они будут <laughs> Это вы не ко мне претензии, а к генерального штаба скажите. Я могу с вами согласиться, воюют боевики со стороны России, которые пришли границу, помогают, да. Но также же время, одновременно работа на стороне нашей армии, работают, это, поляки участвуют, шведы, Турки и все прочие есть. Это взаимная гражданская война идет, понимаете. И говорить о том, что там российская связь не стоит. Я считаю, что дайте возможность президенту уладить конфликт, который происходит, а своим решением и поддержав его, понимаете, то, что приняла Верховная Рада, мы не даем ему возможности вести разговор, вести диалог с народом Украины, части народа Украины, которые находятся в юго-восточных областях. Ганьбу мне взять не надо. Понимаете? Я хотел бы спросить вас, кто такой патриотизм? Это любовь к крови или любовь к государству? Ответьте, пожалуйста, либо вы, Ой, да или вы извините за эффекте. Что такое? это такое? Да. Это абсолютно противоположное. Нет. Это любовь к отечеству, не к государству. Нельзя любить государство, которое убивает своих граждан. Нельзя его поддерживать и поощрять. Вот что я хотел бы вам сказать, понимаете? А я как и, как и другие люблю свое государство, родину, а, свою отчизну. А я люблю ее территорию. Здесь мы, пред, мы, похованы мои предки. Здесь родились вы сами мои дети и внуки. Понимаете, Я если я войну пойду сам воевать, несмотря на мой возраст. Пойду обязательно. Потом, а сейчас нет. Сейчас тут протоубийственная война, которая знает, кто так, вам известно. Верите стоком началом и вы поймете. Спасибо.